Всем привет, мои дорогие! Ветер перемен, милые мои дорогие львы, для вас расклад. Посмотрим, что готовит для вас июль, ваш общий настрой месяца. Замечательная королева жезлов, карта солнечная, они с оттиском, поэтому самый солнечный день года, думаю, что это обязательно привнесет успех для каждого знака. Главная карта королева жезлов. Движение к целям, целеустремленность, гибкость. По этой карте желательно не объявлять о своих планах никому. Вот создавайте план, идите к нему непременно, не сворачивая с пути. Будьте достаточно хитры, будьте достаточно умны, прозорливы. Недаром здесь черный кот. Есть некая тайна в вас, и она должна сохраниться в течение всего июля. Контакт с замечательными, яркими, мощными партнерами, в том числе и женщинами. Вот, возможно, предложение какое-то будет для вас по работе. Очень яркие отношения личные. И вообще вы будете сиять, вы будете определенно нацелены на результат. Вы будете наполнены энергией. Это ваша энергия, энергия движения к целям, энергия победы. На отношения вторая карта. Взаимодействие, значимость, понимание, взаимопонимание, слышание. Тройка чаш. Вас принимают, вас оценивают по достоинству. Партнерские отношения будут гармоничны. Но знаете, что вот в этой замечательной компании у каждого чаша своя. Всегда все очень любят троечку чаш, но в данной ситуации вы понимать должны, что конкурентная борьба никуда не ушла, что расслабляться нет никакой возможности на сегодняшний день вам, потому что это всего лишь тройка чаш. Но то, что выстраиваются гармоничные партнерские отношения, это да. Главное, чтобы вы понимали, что двигаться к своим целям важно и нужно. И быть очень дипломатичным и очень целенаправленным, я бы сказала так, по королеве жезлов. Марс. Борьба вот здесь уже ближе к королеве жезлов. Марс. Не теряйте свое самообладание, не теряйте свою индивидуальность. Ваш жезл с вами, и знайте, что королева жезлов ваша карта месяца. А это значит, вы неподражаемы. А это значит, что вы ни в коем случае не похожи ни на кого другого. Вы индивидуальны, вы чудесны в своем таланте, вы сияете, проявляя себя. Поэтому на борьбу будет теряться энергия. А вот на проявление себя во всей компании, это еще больше будет укреплять ваши позиции и двигать вас к трону. Пустые надежды. Знаете, почувствовать какую-то важную для вас значимость, что ли, свою, что вы так много сделали, что вы устали, что уже сил нет, как больше идти и дальше вот продвигаться. Вот вы поймите, по достижению целей, по Марсу, по вот финансам своим, да, борьба, да, достижения, да, поиск путей новых. Здесь действительно энергия Марса есть, но при этом жезлы всегда-то с вами, заметьте. И, наверное, все-таки нужно раскидать вот эти 9 как минимум жезлов. 10-й он ваш. И знайте, что вот в ближайшем буквально от вас метре находится тот самый замок, где вы почувствуете себя по-королевски. Включайте вот эту королеву жезлов внутри себя. Не берите на себя много обязанностей, не беритесь
за множество дел, задач, и не думайте, что кроме вас никто не разрешит, не порешает и не сделает лучше, чем вы. Организуйте лучше процесс. Вот включите в себе королеву жезлов, организуйте процесс. Разложите по полочкам вот все эти обязанности, отдайте их партнерам, отдайте их единомышленникам, отдайте их людям близким, которые живут с вами, если это домашние обязанности. Ну и, конечно, распределите их среди сотрудников, среди ваших единомышленников, среди ваших партнеров, среди ваших подчиненных. Они прекрасно все сделают. Новая волна. Карта сила, мощь. Вот обуздайте вот этого льва, кстати говоря. Вот заметьте, вот показала перед вами эту карту. Она просто сияет. Солнышко за вашей спиной. Обуздайте эту вот свою, наверное, самонадеянность какую-то, самовлюбленность, самоценность. Вот чуть-чуть откройте для себя возможность распределить обязанности среди окружающих. Уберите немного свое эго. Но для многих придется раскрыть свое эго. Открыть в себе возможность добиться своей цели. Эта карта двоякая. Это карта во многом работы над собой. Прежде всего. Открытие возможностей и, конечно же, уменьшение в какой-то степени своего эго, чтобы двигаться дальше. Вот открывайте в себе эту мудрость, которая есть в королеве жезлов. А она в ней есть. Спокойная, самоуверенная, яркая мудрость. Романтические отношения, очень крепкие, надежные, если они есть. Вы дорожите ими. Если вы одиноки, то, пожалуй, вы закрыты сейчас. Вот есть, возможно, какие-то сложности в проявлении своих чувств. Вы ищете ценность, вы ищете самоценность в отношениях. Вы хотите, чтобы оценили вас. Вы хотите, чтобы дорожили вами. И вы очень дорожите теми с вашими чувствами, которые у вас скопились, которые в вас внутри. Скажу по этой карте, конечно, это ценность, конечно, это значимость. Но поверьте, если вы не будете проявлять себя, то любовь сама себя не проявит. Она должна изливаться от вас. Дорожить-то одно, а вот делиться – это совершенно другое. Но я вам скажу, вы настолько цените свои чувства, настолько цените, что, пожалуй, дождитесь того партнера, который раскроет в вас, ваш потенциал. Дождитесь именно вашего человека, который откроет в вас ваше солнышко, солнышко любви. Ваши ценности в любом случае с вами в июле месяце останутся. Давайте посмотрим на окончание. Просвет, наверное, восход, развитие, движение вверх, вперед, ввысь. И, наверное, это для вас будет очень крутой результат. Понимание того, что что-то сдвинулось с мертвой точки, что борьба и энергия вкладывалась не зря. Перед этим семерка жезлов. А это значит, вы один на один, вы идете вверх, вы добиваетесь целей, вы раскрываете себя, вы боретесь, вы значимы. Но сейчас вы понимаете, что все, что вы делаете, важно и нужно еще не только вам, но и пространству. Оценена извне вот вся ваша деятельность, и развитие и просвет будет. Продвижение будет. Окончание, я бы сказала, борьбы какой-то вашей. А борьба есть по финансам. Вот вы отстаиваете свое право работать в удовольствие, отстаиваете свое право творить в удовольствие и отстаиваете свое право быть собой по пятерке жезлов. Но поверьте мне, творческая идея есть, и есть нечто, что должно порадовать мир. Есть некий талант в вас. Открывайте эти возможности. Заметьте, во всех картах сзади вас сияет солнышко. То есть у вас открыты пути для
всех ваших действий, намерений, которые вы в себе накопили за последнее время. Я вас поздравляю вообще с 8 жезлов, потому что это все-таки будет рост, и это порадует вас. Вы почувствуете себя по-королевски в каком-то направлении. Скорее всего, это все-таки деятельность какая-то ваша. Ну и отношения, личные отношения, если зародятся, а здесь все-таки 4 пентаклей, а это значит, чем-то вы додорожите, но просвет будет и развитие будет. Радость. Вот та самая чаша, которую я ждала. Уж больно много здесь жезлов и работы над собой. А здесь радость от того, что есть любовь, есть творческий процесс, есть озарение, есть радость бытия. И вы знаете, вы встретите единомышленника, и вы встретите родственную душу. Вы войдете в родственный коллектив. Вот люди, которые вас с удовольствием примут. Есть возможность обрести любимое дело и человека, который оценит вас и который будет дорожить вашим присутствием. Не пройдите мимо. Опора, идея и желание развиваться и двигаться к целям. Это обучение, это возможность поиска важной информации, это владение важными документами, которые к вам, возможно, придут или которые вы оформите в июле месяце. Значимость, большая значимость вашей главной мысли июля. Какая-то мысль у каждого из вас будет. Общий расклад, поверьте мне, вас очень много, но у вас появляется возможность получить результат и развить какой-то очень важный проект в вашей жизни. Идея давно с вами, и вот она вышла наружу. В июле будет эта возможность. Опора вашей смелости, вашей решительности, вашей честности внутренней. Это ваша сила будет, мои дорогие львы. Подарок. Карта звезда. Возможность добиться цели. Возможность сиять. Возможность почувствовать себя вот звездой и тем человеком, на свет которого идут. Ваш свет будет востребован, мои дорогие. Включите, многие ведь не включили в себе вот это сияние. Дайте себе возможность проявляться. У вас есть возможность работать в удовольствие и обрести близких людей, которые едины с вами, которым интересно то, что вы делаете, то, как вы чувствуете. Итог июля. Никуда не спешите. Еще один старший аркан. Это карта умеренность. Ангел с вами. Не растеряйте своей жизненной энергии. Мертвая вода и живая вода. Вот идете интуитивно в нужном направлении. Прислушивайтесь к себе. Вот вам важно слышать себя в течение всего июля. И понимать, что вы чудесны, что вы по-королевски значимы в чем-то, что вы очень яркие, мощные, очень творческие, очень любящие. Все есть. Не должно быть ни малейших сомнений, что вы важны, нужны и ценны именно каждый в своем проявлении. Вот одолевайте любые сомнения в себе. Карта сила здесь не зря дана. Ну и Паж Пентаклей – это совет Вселенной. Вы в начале важного поворота вашей жизни. Во-первых, это новое направление вашей деятельности какое-то, обновление ваших действий какое-то очень важное для вас. И это будущий ваш успех. Успех и в отношениях партнерских, и в вашей деятельности, и в вашем обучении. То, что вы изберете по душе по своей. Вот то, что вы будете расценивать как ценность, вот этот пентакль, это то, что вы держите в руке как ценность. Вы понимаете, что вы еще слишком мало имеете, но это уже для вас как дар, как подарок, как оценка, как медаль.
И королева жезлов не даст вам стоять на одном месте. Вот энергии этой карты, они будут нацеливать вас на результат, на развитие, на достижение, на поиск каких-то путей. Главное, чтобы вы все-таки не растрачивали свою энергию, а очень бережно подходили к выбору ваших партнеров и выбору пространства, места и инструментов для работы. Очень бережно, не расплескивайте. У вас очень большой потенциал по этому раскладу. Вот когда вы услышите истинную оценку вас как человека, как специалиста, как сотрудника, как партнера по личной жизни, как просто любимого человека, вот откликнется вас душевно, вот там и оставайтесь. Не боритесь с ветряными мельницами, вы индивидуальны. Королева жезлов индивидуальна, это ваша карта и на весь июль. И подстраиваться ни под кого не нужно. Поверьте мне, вашу царственность в любом случае будет оценена, и ваша значимость будет принята за основу. А для вас это будет отправной точкой по пажу пентаклей. Вы поймете, что есть, открываются пространства, где вы можете себя показать и открыть себя. Оберегаю, люблю, рада, что вы со мной. Всеми вами дорожу. Приходите на телеграм-каналы и на дзен-канале. Всех вас с удовольствием ожидаю и рада, что вы со мной. Всем пока-пока.